Сегодня я ставлю вам отличную оценку, но впредь... Какое-то слово фыркающее. Впредь. А? О, я еще никогда так надолго не задерживала дыхание. Еще чуть-чуть, и я бы лопнула. Еще чуть-чуть, и нас бы поймали. Знаешь, у меня 5 братьев, и все старшие. Я все детство, как мальчишка, с ними гонялась. Все деревья облазали. Ни одной куклы не было, только стрелы и копья.